И в завершении выпуска прогноз погоды. Завтра в Баку и на Пшонском полуострове переменная облачность, в основном без осадков, умеренный северо-западный ветер. Температура ночью 13-16, днем 19-21 градус тепла. В районах погода в основном без осадков, но есть вероятность, что в некоторых местах днем будет идти моросящий дождь. Ночью и утром местами туман, восточный ветер. Температура ночью 11-16, днем 20-25, в горах ночью 3,8, днем 8-13 градусов тепла.